Цитирую. Говно, сломался. Это русский дрон трофейный. Здравствуйте, друзья. Меня зовут Николай Волохов, позывной Абдула. Я командир подразделения Терра. У нас сегодня будет разговорное видео про дроны. Будет немножко поражений, конечно, но вы не переключаете, потому что сегодня со мной вместе командир подразделения Асгарда Герман. Дуже приемно. И мне как приятно. Мы <laughs> наконец-то лично познакомились. Да. Мы много общались, много взаимодействовали, много вместе воевали. Но лично я Германа не видел до позавчерашнего, да? Да, до позавчерашнего дня. На Авдеевском направлении встретились. Не, ну мы же встретившие БР и старые воевал еще с лета Бахмут. Под Бахмутом, там 4-5 месяцев мы там на выводной полосе были. Да. Ну, вот встретились. Кто такой Герман и что такое Асгард? Германа на самом деле все в Украине знают, кто хоть как-то соприкасается с темой FPV. И русские неплохо знают, как человека, который построил подразделение, которое, наверное, больше из всех FPV коллективов в Украине уничтожило русских танков. Русских танков Танки у вас рекорд. Какой у вас рекорд да, по танкам? Не, ну, та, нет, танки. Я не знаю, рекорд или не рекорд. Ну, допустим, э -э К2, да, или, знаешь такой Петрус, К-2, да. Э -э знаю, В, знаю. Да, Командир ВРС сказал, что 100 танков у него еще нет. Нет. Да. У тебя есть? А у меня есть, да. У меня есть 100 танков 100, там, 125 100, или 130, я, честно говоря, как бы точную цифру на сегодня не знаю. Но из этих 120-130 танков там 50 было полностью знищено. Тут башня отлетала. Там, 50 50 когда... Я да. в Тере когда-то за танк. Для меня просто был космический результат поразить в дроном танк. Я обещал iPhone. Если бы я, вот, у меня так было, я бы, я не знаю, мне пришлось бы продавать квартиру, наверное, чтобы сдержать обещание. И в первую очередь подразделение Асгард это то подразделение, которое научило мое подразделение Терра летать на fpv дронах Раскрыло нам... Технологии, определенные секреты, принципы и тактику И если бы не Асгард, Терра бы не поражала Мы бы сейчас про это все не говорили Не, ну я думаю, что Терра бы все равно поражала Но Просто, я, да, просто <с это произошло намного позднее, чем произошло Потому, для кого это видео сегодня записываем? Будем говорить про FPV-дроны-камикадзе В Украине происходят очень важные процессы Формируются силы беспилотных систем Э, то есть целый род войск, который будет заниматься беспилотниками, в том числе FPV-дронами. И было сделано заявление президента Украины, что будет закуплено, в том числе для снабжения э, Терры, Асгарда, третьей штурмовой и этих сил и других подразделений, будет закуплен миллион FPV-дронов. Камикадзе. Это очень классно, мы это очень сильно поддерживаем и хотим, чтобы это было качественно, эффективно и ну что все это приблизило победу, потому что ну у меня такая цель победить и жить гражданскую жизнь дальше. Я думаю, ну подожди, ты ж воюешь с какого? Ну, я начал с 14 а потом у меня была пауза, а потом с первого дня полномасштабки. Вот. А я с 14-го готовился, готовился, ну, готовился не в ту степь, но в 22-м при полномасштабке я тоже доброволец, да, по сути дела, меня никто там не мобилизировал и все остальное. И как бы цель одна – победить. Когда это произойдет? Ну, когда-то когда произойдет. Сколько постараемся, да. так и будет. Ну, насколько эффективно да. мы будем все работать, как бы и быстрее это, этот момент настанет. Потому для кого сегодняшнее видео? Это видео для молодых команд FPV-дронистов, которые хотят стать эффективными. Всем советую ориентироваться на Asgard. и ориентируясь на лучших, станете сами лучшими. Хочу этим командам рассказать про дроны, чтобы они работали на лучшем оборудовании и имели лучшие результаты. Для волонтеров, которые хотят купить для украинских воинов лучшие дроны, хотят проинвестировать, я так к этому отношусь, как к инвестиции к победе, проинвестировать в лучшие дроны. Для производителей, которые хотят тоже производить лучшие дроны, начинающих скорее производителей, потому что кто давно на рынке, тот там нормально или уже понял, или уже, наверное, не поймет, как их производить. И для людей, которые принимают решения в больших государственных закупках, какие дроны не стоит покупать, какие дроны неэффективны, и какими дронами, какие дроны мы не хотим видеть здесь на фронте. Я скажу более простыми словами. О чем будем говорить? О FPV-дронах Камикадзе, о разных FPV-дронах Камикадзе. Будем говорить про хорошие FPV-дроны Камикадзе, про плохие FPV-дроны Камикадзе, и даже поговорим немножко про русские FPV-дроны Камикадзе. Для чего? Для того, чтобы мы имели здесь лучшую технику. Для того чтобы все расчеты FPV дронов в Украине имели лучшую технику и максимально эффективно выполняли боевые задания. Война это постоянный риск, и каждая минута нахождения на фронте это риск, чтобы этот риск был максимально оправдан, чтобы была максимальная эффективность и была победа. Будем начинать, начнем мы с хороших дронов. Герман, у тебя есть хороший дрон? Да, у меня есть хорошие дроны. Расскажи, вот, бы, вот первый дрон, ну, я считаю, его очень хорошим. Объясню почему. Потому что производители этих, этих дронов, одесситы, не буду называть компанию, для того, чтобы там, там не рекламировать. Они знают. Мы, это производство небольшое. Это как, как пример: да? у нас mm -hmm. же государство говорит, что там. Мы покупаем и у мелких производителей, и у крупных, да, да? Покупаю, это, это представитель мелкого производства, ну, как мелкого. Ну, когда про миллионы говорить, да, там, то они производят ну, 100-200 бортов в месяц, да? но они производят их качественно, да? то есть тут качественная рама, тут э, они каждый борт облетывают, То есть вот с ними траблов меньше mm -hmm. всего. То, то самая большая проблема на фронте это траблы с дронами. Да? Когда ты Конечно. выходишь, ты твой как бы, расчет сделал все для того, чтобы поразить технику. Трабл с дроном, да, ты не долетел, но не поразил технику. вся работа сделана зря. Поэтому вот этот дрон, это девятка, несет она нормально ПГшку абсолютно. Поэтому вот я считаю, там, камер... Я, мы не будем про технические характеристики, я думаю, О, что... Точно, я... да. Друзья. Для тех, кто переживает за то, что мы раскроем тайны и секреты, и русские, которые могут смотреть, уверен, смотрят это все, анализируют, что-то узнают, я хочу сказать, я в 2014-2015 был разведчиком и работал с таким инструментом, как разведывательный анализ видео, потому мы очень тщательно следим за тем, что говорим. Поверьте, есть куча секретов, про которые вы даже не подозреваете. Я Герман, давай договоримся: если я начну раскрывать секреты, да, ты я... меня остановишь; Окей. если ты, Окей. то я тебя остановлю. Окей. Потому не волнуйтесь, друзья, все будет хорошо. Ну, на самом деле, вся эта как бы история известна. Но мы не будем раскрывать, да. там, как, какие передатчики, что не там, пользу, почему, значит. на какой связи мы работаем. Наша задача, как бы, грубо говоря, все, кто понимает, и производители в том числе понимают, о чем мы говорим. Конечно. Сто процентов. То есть это представитель нормального дрона, то есть у него нет ушата в этом, это карбоновая рама. Да, а... Дайте, я тоже его поверчу. Красота какая. Ага. Супер, это э, это, девя... Одессит. это да, это Одессит. Одессит. Как, как красиво. Да. А что еще? Я смотрю, ты принес, Тут я его отложу. Наконец-то мне о, в руки о, попал там всеми правдами и неправдами дрон десятка э, иностранного производства. А кто? Это, это Диатон. Э, я считаю, что это эталон, эталон как бы дрона, потому что ну вот. Э, Пилоты, как бы FPV, они точно знают, да. Там вроде дроны все одинаковые. Выглядят они, одинаково. Да, выглядят одинаково, все, все нормально, и кажется, что они классные, но какой-то дрон из летит. И пилоты говорят, что вот этот дрон он летит просто плавно, он не дергается, его как бы не шарашит со стороны в сторону. Вот это представитель дронов, который летит именно так. Этот хорошо. А да, я тоже его да. в руках. Этот еще жестче. Десяточка. Еще. Да. Ну. Класс. То есть дроны диатон, я скажу от себя, нам государство когда-то э, предоставило 5 штучек, мы испытали, очень достойны. Очень достойные. Э, немножко другая была модель, но тоже вот у меня диатоны можно, вот если вы знаете, где и как, то можно с ними работать. Так, я назад его положу. А теперь я расскажу про хорошие дроны, э, которыми стоит, с которыми стоит работать, которые. Ну это мнение моей команды, да? а, оно такое какое есть, оно может отличаться от мнения каких-то других людей, но на этой технике мы а, уничтожаем русскую технику, тавтология, но как есть. А, вот этот дрон Пронг называется, тоже вот как у тебя Одесский, это киевский производитель, очень такой небольшой, тоже сотни дронов он производит. А, ребята постарались, ребята под нас максимально оптимизировали его, они слышат, что мы говорим, перенастраивают, адаптируют. Опять же, не буду рассказывать, что там они именно перенастраивают. Вот этот дрон, в котором все, это тоже десятка, с перемычечками такими для жесткости, в котором все включено. Все необходимые платы, системы, его не нужно доводить на фронте, все сразу готово к использованию. А если нам нужно что-то по-другому поменять, потому что ситуация поменялась на фронте, мы просим производителя, и он это делает. Не мы здесь, а он. Потому пронг, кто знает, как приобрести и где, а, приобретайте для подразделений FPV-шников очень классный дрон. Так, а теперь я хотел бы поговорить про такую тему. В прошлом видео на эту тему мне многие написали, вот, почему вы не рассказываете про плохие дроны? Они же есть, производители сотни. Кто-то же их производит, плохие. А, у меня сегодня есть представитель семейства плохих дронов. Это дрон а, таксист, командир РТГРа 3-й отдельной бригады нашел у а, наших союзников на позиции те сказали что это э, цитирую говно и отдали ему вот как посмотрите что это такое это дрон на текстолитовой раме я я не знаю кто его произвел честно говорю э, когда-то они попали мне в руки и я запретил э, их брать в третью отдельную штурмовую бригаду потому что дрон не может выполнять боевые задания он он не жесткий. У меня друг э, Рома Сатана такой воевали вместе в четырнадцатом году. И здесь он когда сказал такую фразу: На войне надо быть жестким. Дрон тоже должен быть жестким, чтобы выполнять боевые задачи. А, что, что бы с ним не так? Что бы с ним не так? Ну, Попробуем-ка. Сломался. Друзья, для тех, кто скажет, что я сломал дрон, он стоит денег, его кто-то произвел и кто-то купил. Возможно, волонтеры, которые. Не знали, что нельзя как-то вот он попал к людям. Это очень плохо, что он попал. Они валялись. Деньги потраченные впустую, э, деньги проинвестированы ну, в аферу, наверное, так сказать. Ну вот я это... не думаю, что это там, там запланиров... запланированная. За да, это как бы история о том, что таких дронов попадается на фронте. Мало ну, того, а ну сейчас может... при этом буме. При этом буме. Не, я хотел вот так вот так вот. Поперек он. А под другой тебе дам поперек? Не, не, вот, а, вот, это, так? Вот, вот так вот, мне интересно. Да нет, ну, ты понимаешь, что. Он <laughs> ну, будет... немножко не да. А еще мне нравится постановка э, одной антенны, как усы. Ну, спереди, усы. Наверное, человек думал, что как учил. Ну, задом оно будет лететь, правильно? Ну, вроде как всегда, к врагу переда. Я лично к врагу передом летаю. Вот а этот... вот, ну, не будем про связь, хорошо. Вот. Э... Вот такая ситуация с дроном. Да, закончу. Мы снимем отсюда все. Тут не все плохое. Есть определенные компоненты, которые плохие, просто невозможно приобрести. Или крайне сложно. И он вообще не будет летать, и невозможно будет никому его продать, наверное, никак. Вот. Мы все это снимем и поставим как запчасти на более удачные модели. Вот. Кстати, слушай, так... Может, я и твой так поломаю? Да, ну давай. давай. Я сильный? Попробуй. Может быть. Сейчас мы будем пробовать ну ты прям пробуй, ты же не притворяйся. Так. Сейчас. Так, так я пропы не хочу просто. Не, ну ты, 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 ты за, за 300 сейчас. Короче, давай. ладно. <свят> не такое же сильно. Слушай, а, а, может... А может, может, ты, может, ты сильный? сильный. Да. Давай ты попробуй Я уже старый, поэтому, может, у меня сил не хватит. Не, ну... <свят> это <свят> все. Я, я даже... Ты уже не... старый. Да. <свят> Нет, это как бы проблема. На самом деле, он не будет стабильный, его будет колбасить. Ну, я не так знаю, я не пробовал, я не могу утверждать, но по ощущениям, когда ну ты его, сколько ты там его не регулируй, не став там не это, он все равно его будет трусить так. Я вот, пробовал, Мы пробовали, пробовали, так Таксист и... летал, да, невозможно, невозможно ничего делать, невозможно нести боеприпас. Один у него даже порвало в воздухе с боеприпасом вот. А, потому, друзья, а, дроны страшный какой. Дроны с текстолитовыми рамами ни в коем случае на фронт нельзя, чтобы попадали. Они не могут выполнять боевые задания. Если вы купите такой, вы просто впустую потратите средства, которых очень не хватает на фронте. Постоянно что-то нужно. Дроны, машины, ну, не такие дроны. потому А ну, тот, кто сюда их притащил, если по незнанию ну, бывает, все мы чего-то не знаем. Если это как бы преднамеренно, человек знал, то он негодяй. Да, кстати, в третью штурмовую, если кто-то будет предлагать, сразу говорю, мы от таких откажемся, потому даже не пробуйте. Но сегодня у нас еще один дрон на другом типе рамы. Александр, только перчатки оденьте. Сюда-ка его. Оп. Я перчатки сразу одел, вот. Это русский дрон трофейный. Расчет ветролом третьей отдельной штурмовой бригады батальона беспилотных систем. Этот дрон русский сбил над своей позицией, потом разминировал и затрофеял. Ну, походу, да. И видишь, он какой-то шарик на дороге лежит. Да. А он от него чуть-чуть правее. Да, бачу. Надо расстреливать. Ну что ж, расстреливать так расстреливать. Алюминиевый, не знаю, видно, алюминиевая рама. Я с такими лично опыта не имел. Не, ну ты попробуй сломать. Давай Вы попробуем. Погнуть может. Так. знаешь, довольно жесткий довольно жесткий Опять же, ничего про электронику говорить не буду. А, а ты как попробуй? Ты в перчатках? Да, я, я перча я в перчатках. Друзья, я подготовился. Не, не ясно, куда русские его совали, чего они с ним делали, потому лучше в перчатках, мало ли. В перчатках, перчатках. Как тебе? Да нормально. Ну, рама в принципе нормально Не будем технически mm -hmm. там разбираться, что там в нем, так или не так. А, моторы, в принципе, там плюс-минус плюс, плюс, вращаются. Говорить о том, что они это, это я так понимаю, что они, как бы за счет того, что он алюминиевый, они его могут производить mm -hmm. в, в России. Ну, у них проблема, конечно, с логистикой. Хотя не такие большие, как хотелось. А, друзья, этот дрон долетел до наших ребят, и они были вынуждены сбивать его стрелковым оружием, значит, он достаточно был хорош для этого. А, что хочу сказать. Для тех, кто думает, что русские слабые, глупые, там не с кем воевать, если бы так было, мы бы уже давно победили, и сейчас бы с вами это не обсуждали. А, алюминиевая рама, единственный вот минус, который я вижу, что это немножечко лишнего веса, который пойдет в убыль боеприпасу, либо батареи. А, ну, в общем, вот такое тоже бывает. Так, куда-то его положу туда пусть валяется. Хотелось бы подытожить, друзья, на фронте нужны хорошие дроны. Победа зависит от нас, от бойцов на фронте, от людей в тылу, от принятых решений. Потому что побеждать мы обязаны, другого выбора у нас нет. Лично я в эту победу верю, и она наступит, если мы постараемся. Главное, чтобы это случилось побыстрее. Uh, потому uh, покупайте качественные дроны, не покупайте некачественные дроны. И я уверен, что мы победим. Я тоже считаю, что синергия uh, производителей и людей, которые воюют, эффективных подразделений, вот таких как Терра, как Асгард, как Ахиллес, как э, К2, а? К2, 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 к -2 к, 2 к 2 к 2 2 к 2 2 131 РБ, я знаю, у меня там, друзья, сильное подразделение. Очень. Ророх 24 бригады. Противотанкисты. Первый механизированный. Первый штурмовой. Второй штурмовой. Второй механизированный. Люд. Дьявол. Куча. У нас очень много. У нас много коллективов. Если кого забыл, друзья, извините, сказал тех, кого вспомнил. Просто Люд один из первых, кто приехал в Азгар с 3 mm -hmm. штурмовой. Да, и он очень такой. Мне показался очень такой на на как настырный. Он был у меня вроде. Да, настырный. Ну, красавчик. Люк, привет. Будешь давиться. А я передам привет со 131. Раз уж пошел такой движ. Кстати, есть такое видение, что мы позовем еще кого-то. На самом деле так случайно получилось. Ну, судьба нас под Авдеевкой сделала так, что мы встретились. И вот такая идея, она возникла фактически в двух головах одновременно. Мы ее обсудили, что нужно, чтобы фронт давал обратную связь. Я вот скажу по поводу дроновой цены, да, то есть как бы я тоже стараюсь к этому не прикасаться. Для меня самый, самая простая схема, я вот могу назвать производителей. Или можно, например, эти деньги перечислить на какой-то фонд. Например, который купит те дроны, которые нужно. Ну, ты надо знать, какой фонд, какие дроны покупает. Тоже материи сложные. Э -э вот, э -э ну, если коротко, друзья, есть конкретный перечень, который рекомендуют боевые подразделения, спрашивайте у боевых подразделений, возможно, есть какие-то подразделения, там, Ахиллес или Лика-2, которые предпочитают другие дроны. Это не единственные хорошие дроны, а это не единственные плохие дроны, которые Тут присутствуют, которые попадают нам в руки. Мы еще поговорим и про хорошие, и про плохие дроны. Надеюсь, кого-то еще нам получится зацепить, да, я думаю, привлечь. Что, да. И таким образом вы будете знать про них больше, и будете принимать более качественные решения, и будете инвестировать в украинскую победу более эффективно. Друзья, я лично верю в украинскую победу, иначе я бы в этом всем деле участия не принимал. Зачем чем-то заниматься, если не веришь в конечный результат? Только от нас зависит, когда и какой она будет, от нас на фронте, от тыла и от качества принимаемых решений. А, также я, я, я всегда хотел это сделать, я сделаю. Я, я перчатки сниму. Так, я раз, тоже. У ну, тебя шеп... резиновый крутой, у меня не такой крутой. Я резиновый это, тоже. Это заказал. Италия дорого. Ну, тоже такие закажу. Так. Так, Спасибо большое. Наконец-то. Спасибо да. за то, что научил нас летать на fpv дрона. Всегда пожалуйста. Так, я себе его куплю, а вторую перчатку сниму, чтобы руку пожать. Друзья, мы обязательно победим. Слава Украине. Слава Украине.